его задание и это лишь начало. А наш друг здесь приезжий, и по приезду в Шарыпова он попал в сложную ситуацию. Итак, давайте представим Шарыповский РОВД, И да, это лишь начало. Давай, пошел. Шучу, что, что, не нравится, да? Неудобно? Неудобно сказал? Вообще неудобно. Вот у меня неудобно. Веди нормально. говорит, что ты натворил? Он Мантуры расчесал. Так это ж не противозаконно. Чайник, у мне до крови монту расчесал. <свист> а <Мантура. свист> Начальник, слушай, а ты не думал, что у тебя напарник парне С чего это ты? Эй, да? лох! А, чего? Вот я тебе говорю, задумайся. Так, хватит шутить. Ты, братан, это финал КВ, а тут без шуток никак. Проиграем же. Так, ты не боясь, ничего? Фамилию. Когда не Людмила Антоновна. Людмила Антоновна, вас отмажут. Я-то тут не местный. Жень, ты будешь рыба. Стать чемпионом Лиги КВН Куба. Ну ты пошутил. На тебя с прошлой игры? А нет. Ты давай мне тут без смеха. Серьезно все-таки мероприятие. Ты бы лучше так в прошлых сезонах шутил. А мы так и шутили, поэтому проигрывали. На тебя с прошлой игры еще жалоба у меня лежит. Гражданка утверждает, что ты познакомился с ней по расчету. Охмурил ее своей бородой. <свят> Начальник, я тебе говорю, какая там борода? У него своя такая же. И никакого расчета там не было. Ну давай, рассказывай, а я записываю. Кто поверит, я и сам не верю. То ли на счастье, то ли на беду. Встречал девчонку в универе, сразу же домой ее веду, не смущает рыжая бородка, но с местами с сортом, но одно меня лишь утешает, ее папа главный военком. Я ж тебе говорил, никакого расчета не было. Александр Евгеньевич, тут два дела оттает, но весна как никак. Вы что себе позволяете? Это эти отпечатки пальцев на память оставил. Что рыбовых еще нигде не было. Ладно, начальник, ты, тут разбирайся, я пойду за кофейком. Ага. Тебе принести? Да, принеси. Что ты к нам сходишь. Ну-ка, прекращай. Мы тебя для чего позвали? Чтоб ты, чтоб ты нам хоть как-то помогал шутить, чтобы смешно было. А что, не смешно, когда микрофон так? Мне кажется, совсем смешно. Ладно, шучу, давайте, выходите, сейчас буду помогать. Да. Ну и составчик собрался. Такое ощущение, что к вам в Шарыпово кунсткамера гастролями приехала. Ладно, шучу. Красиво и объявляй. Случай в случае китайском роддоме? А я же говорю смешно, да? Да про роддом вообще не смешно. Ну-ка, смогу. объявляй, про роддом я не смешно. А теперь блок коротких миниатюр. Итак, представьте, под окнами тайландского роддома. Дорогая, кто у нас? Мальчик! А, нет. Девочка! Хотя нет, вроде мальчик. Ты там определись, а? Да пусть само вырастет и определится. А теперь представьте, под окнами голландского роддома. Дорогая, кто у нас? Это не я, это наш Джозеф. представьте, под окнами партизанского роддома. Анка, кто? И я тебе ничего не скажу. <свес> <свес> ну вот я же вам говорю, про роддом это вообще всегда смешно. И массово главное. Да знаешь, это смешно, потому что ты это делаешь только за счет нас. Ты один вообще что-нибудь можешь, а? Хрит, крестика вышивать. <свес> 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 ну Давай, шучу, конечно, могу. Все потяга объявляй, что ты отрабатываешь. <свес> А теперь представьте, монах, который может делать два дела одновременно. Ну, ладно, я же говорю, я один справляюсь. Спорим со мной, не сможешь? Вот тут-то не поспоришь. Ну ладно, давай попробуем, объявляй. Наступает такой момент, когда ребенка не с кем оставить. И тогда родителям приходится брать его с собой на работу. Итак, давайте представим отец и сын на радио. Ну что ж, дорогие друзья, все подробности в вечернем эфире. Так, сынок, я за кофе, ты ничего не трогай. Здравствуйте, Таня. Все подробности в вечернем выпуске. ЗВОНОК Алло. Алло, здравствуйте. А можно, пожалуйста, букет из белых роз? Конечно, только на линии оставайтесь. Угу. Алло, все, поставил в прозрачной вазе, заберете. Сынок, тебе мама не звонила? Странно, чем в 5 утра вечерний эфир ждет. <звы> О, вот, читали? Я даже со стройным справился. Итак, друзья, в Ленинградском Куба играют школьные команды, и скоро у каждого из вас будет выпускной. А я в свое время выпускался с фазанки. И давайте посмотрим, как это было. <звы> а, ну что, короче, сегодня у нас выпуск... Вы учились эти много лет, и я искренне рад за всех. Особенно за гуся. Вот тут молодец, а? Ну что, друзья, как мог, так помог. И в конце хотелось бы сказать, команда КВН Бэмс, ну просто красавчики, сделали правильный выбор. И всегда слушаются старшего. Не, ну так-то ты не намного старше нас. Я не про себя, я про нее не сам. Нина Александровна, где вы просим вас на сцену. Нина Александровна, мы вас очень любим, очень сильно. У меня нас самая лучшая, Нина Александровна, это. тот человек, который нас всегда поддерживает и нам всегда во всем помогает. Замечательный руководитель. Давайте еще раз, пожалуйста. Он говорит Сейчас он спорьтесь, да. Ну закончить ее действие хотелось бы тремя не близкими для меня словами. Тушенка, матрасы, бактерия. Рома, это слушай вообще к чему? Это все ради финала. Вот и финал. Три недели не ела, чтобы платье надеть я на этот финал. Восемь твой пиней, директор, привет. Вот и финал. Ты шут не бежал, а тебе с него спец. Выиграть финал, выиграть финал. Вот и финал. Очень высокий нужный нам Мы ведь очень старались, очень хотели Взорвать этот зал И, и свободой уйти